контроль не боялись выходить в контакт через контрольный час, создавали эти моменты. Э -э в основном же сказывалась нервозность и, и неуверенность в наших. То, что касается Кремпаса, это, конечно, довольно простая. Длинные ламповые передачи, длинные передачи. К этому были готовы. Вроде бы так справлялись остальное, что не знаю, что не так давайте единственное слово опять. За что давать, за что не давать. Очень интересно. Вопрос есть? Да, Анатолий, сегодня за него сумбилы мяч за вашу команду. Цифрбрейс на вас вывезли. Где важный футболист еще сумбилы, цифрбрейс, по-моему, на зрение. Спин важный для вас и приблизительно вот трансферная стоимость. Стоимость я не знаю. Если э, он будет играть как сегодня, то толку никакого не будет от него. Он выиграл сегодня полстилы. У него э, потенциал не очень то, что он как сегодня играл, это, нужно сказать, он не, не какой-то там стоимости не знает, что он говорит, что он там будет дальше. Есть, может, очень, играть, здорово, сегодня это да. Я думаю, что Путину голос это, но это не лучший мой да. Но были моменты, при которых он должен был и обязан давать передачи своим партнерам, но быстрее, он К сожалению, это не нет. Все, спасибо за то, что команда, как бы не было. Пропускаем гол, первый там где-то есть моменты, не забиваем, проигрываем. Сегодня нас только пришлось перестроиться. Стали играть защитников, нападающих. Были моменты, мы могли, как говорится, поиграть 2-0, выжили 2-1. Потому что когда уже бойко потащил мяч, там пришел для я думал, что должно быть я вопрос. Так. так и произошло. Когда сравняли еще, честно, было довольно лично. Спасибо, как еще раз. Спасибо, Это Для меня самое главное. Все. Когда вылечится, будет готов, когда... Честно, тоже -то не хватает на данный момент. Потому что он задает движение, -то, как бы команда на ну, него играет, знает, как да? останавливаться. Пока есть выигранный срок. Юрий Юрьевич, после запихивания в финансе, команда поменялась, другая команда стала. Я знаю, вопрос. Ну, там ничего, знаете, как играешь, как, как команда другая играет. Команда Заря очень здорово играла, ну, мы могли забить на второй гол, все, мы уже ничего не смогли сделать. Красиво забили один ноль, нам уже просто не было куда деваться, нам надо было отыгрывать. И вот и больше навала у нас было. Все мы выиграли, Мне очень сложно играть знаете, с такими командами может и по-другому играть. Которые посильнее настраиваются, где-то расслабляются, где-то более спокойно себя чувствуешь. что старайся играть. Юрий Юрьевич, а вы подписали контракты с самой на И сейчас у вас на проекте я думаю, действительно ну, он понимает, он приехал, он не готов, у него килограмм 8 лишнего веса, и ну, нам его надо восстанавливать, только не месяца а два, наверное. Он чтобы уже был готов. Я думаю, не надо спешить. А по самому? По самому не завершали довод. Вы видите, сначала у нас тяжело смотреть вперед на будущее. У нас 8 человек было арендованных в стартовом составе, понимаете? Вот Платраница сразу вышел, знаете, было предчувствие это было. Сразу человек выходит и просто мяч бьет, и покровая связка летит, тоже перестраивается, надо сразу славика, все лекалы просили, тоже все надо было менять, немножко перестраиваться. Такая ситуация. Сегодня на на постели, на У нас он на в аренде на год. С кем из нас, хорошо, сичня, уже не знаю, когда... Может быть, не знаю,